этого чувака. Какого? Вот этого. Не видел. Здравствуйте. Здорово. Идем в Магнит пока что. После Магнита едем строить базу. Все, вон автобус отъезжает. Паша голову отряхивает. Вот ванна. Нам вон туда. Куда-то туда. У меня, блядь, телефон падает. Не. Ну вон те. Одна, которая посередине, вторая, которая от тебя справа. Вниз ступал? Не надо вниз ступать. Левой ногой на длинную, правой ногой на ту, которую рукой хочешь. Ты с профи говоришь. Знаешь? Все, брод перейден. Самое начало пути. Изи. Мы идем вон куда-то туда. Заблудиться тут сложно, Ну можно. но проблема в том, что вот моя нога, и вот она уходит. По сути, по колено. Поэтому мы сделали специальные хуйни, чтобы снег не загребался. Да? Да. Все. Надо идти. Времени у нас не то чтобы много. Поэтому нужно использовать его с умом. Всем здрасте. Итак, мы пришли вроде бы на место. Тут у нас, значит, столик будет. Вот здесь вот. Здесь будет сидушка, костерочек. Все вроде цивильно, интересно. Все как надо. Лес. Лес красавец. Вообще. Тихо, спокойно. То где-то там вдалеке машинки ездят. Начинаем обустройство. Сейчас время 4 часа. У нас дело примерно вот так выглядит. Я тут собираю кору, потому что сейчас надо будет разводить уже костерок. Мы как пришли, мы только и занимаемся, что делаем, и ничего больше. Вот здесь будет костерок. Так, в целом дела продвигаются неплохо. Паша, вон, добывает укрытие. Вот он добывает укрытие. Помаши ручкой. Мы тут как бы уже даже обустроились. Надо идти. Собирать на растопку дальше. Этого будет немножко. Хотя, может, и хватит. Мелких веток просто нету. Ну что, погнали одной спичкой разбить. Одной спичкой, блядь. Опа-на. Ну, одной. Далее остается только подкидывать.
так. В принципе, все для отдыха готово. Только столик не сделал. Но в целом вообще кайф. И все расчищено. Кстати, где лопата? Надо ее не забыть. Греемся, отдыхаем уже. Так, пора кофе пить. Вот тебе и штативчик. Так, я не лопату. Та-да-да-дан. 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 Просто фоточка понадобилась. Только начала светиться здесь сразу. Кофеечек. Кофеечек и кипяточек. Теперь надо вспомнить сюда человека. Ну тут, Паш, ты главное это, мало лей. Или можно еще, в принципе, воды набрать. Чего мало? Тебе надо этот, мало лей. Этот, потихонечку выливай воду, чтобы у тебя там опилки всякие не залились. Не залились. Еще один кофеек. Ну, а здесь остатки. Надо куда-нибудь сюда поставить. Оп. Блять. Да, поставь там куда-нибудь. Поставить. Как тебе поставить? Тебе просто вот так, оп, в снежок. И все. Люблю только аккуратнее. Понял? Останови. Сейчас будем варить сосиски, потом заваривать бичек, кушать, какое-то время отдыхать. И надо будет ехать. Ты все в одной воде будешь делать? Вот, стоп, поставим. Ну вообще да, для себя да. Ну. Она на таком костре очень быстро закипит. Я прям сейчас туда сосиски закидаю. Часть. Но это же не все. У нас есть 2 фонарика. Что упало? Не знаю. Вот столика реально не хватило. Ну ладно, не страшно. Саня упала. Бля. Упала. Вот попробовать остальное. Блять, тут снега, ёпта. Установить. Чпок. И вот эту сверху просто кладем. Оба! И все, у нас теперь будет более-менее направленное тепло на нас. О, я коленками уже реально чувствую.
На разведку схожу. Кто-то здесь нарисовал цифру 9. Какой-то негодяй. Оба. Надо покушать. Да, еще бы закрыть здесь, короче. И здесь закрыть, чтобы ветра не было. Оба. И кайфуем. Бичик, все, разорился. Я как дома нам. С правой стороны, а слева не высохло, видишь, как в линии. Так. Лук. Вот это я понимаю костер, блин. Там ни хрена не видно. Вот просто если отойти, сейчас стемнело уже хорошо. Ну-ка попробуем подсветку включить. О! С подсветкой видно. Там пышка сидит. Оп, кайфует.